Грэм Харрисон, 53-летний основатель сети премиальных отелей, сидел один за столиком у окна в уютном ресторане The Lantern на побережье Сиэтла. Он приезжал сюда каждый год в этот день, чтобы отметить дату основания своей компании, созданной когда-то вместе с женой Кейтлин. На его руке сияло старинное кольцо из белого золота с сапфиром и россыпью мелких бриллиантов, фамильная реликвия, передававшаяся в их семье уже более 100 лет. Когда к нему подошла официантка, молодая девушка по имени Хейли, ей было около 20, с каштановыми волосами и задумчивыми глазами, Грэм даже не поднял взгляд. Но, наполняя бокал вином, девушка вдруг замерла, посмотрела на кольцо и сказала, почти шепотом: «Прошу прощения, сэр, но у моей мамы точно такое же кольцо». Грэм вздрогнул. Таких колец было всего 3. Его прадед заказал их еще в Англии в конце XIX века. Одно было у него, второе пропало вместе с его братом Патриком во время экспедиции в Исландию, третье, как он верил, было похоронено вместе с Кейтлин, погибшей в автокатастрофе 20 лет назад. Он медленно повернулся к Хейли и, сдерживая дрожь в голосе, спросил, как зовут ее мать. Девушка ответила без тени сомнения: Кэтрин Мур. Он побледнел. Кейтлин тоже раньше носила фамилию Мур. Ему стало трудно дышать. Он спросил, сколько лет ее матери. 48, ответила она. У Кейтлин был бы ровно такой же возраст, если бы она была жива. Он попросил Хейли показать фотографию. Девушка достала телефон и показала недавний снимок. Грэм застыл. Это была она. Постаревшая, с другими глазами, с иным взглядом, но это была она. Он спросил, где она живет. «В Портленде», — сказала Хейли, все еще ничего не понимая. Через час они уже ехали в его черном внедорожнике по трассе, мимо тихих предместий, пока за окном не показались огни улиц Портленда. Было уже за полночь, когда они остановились у дома. Дверь открылась почти сразу. На пороге стояла женщина в темном свитере с поседевшими у висков волосами. Она увидела Грэма и выронила ключи. Он прошептал ее имя, Кейтлин, и в этот момент время словно остановилось. Истина открылась быстро. 20 лет назад, когда Грэм был связан с теневым инвестором по имени Ричард Коулман, его жена поняла, что ее беременность делает их уязвимыми. После одного звонка с угрозами она инсценировала свою смерть, чтобы защитить себя и будущего ребенка. Она сбежала, изменила имя и начала новую жизнь вдали от опасности. Когда Коулман умер при загадочных обстоятельствах, она могла бы вернуться, но не знала как. Страх, стыд и боль сдерживали ее. Они говорили всю ночь. Он не упрекал. Он просто смотрел на нее и слушал. Все, что он считал потерянным, оказалось живым. Спустя 3 года в отеле на берегу Тихого океана в Окленде Грэм и Кейтлин вновь поженились. Хейли шла с ними по аллее в белом платье под звуки скрипки. А кольцо, когда-то разделившее их судьбы, теперь снова стало символом начала.